Все. А нет, пока не все. Просто вот это наведение без слов, да? Я забыл экс-я. Все, вот экс-я. Дурная привычка. Говорить экс. Не нужно поговорить каждый раз. Все были настолько взволнованы, что никто не забил. Ну нет, ну я... Мы даже не знали, что надо. Я знаю. Ну, да. Приятно. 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 Каждый сеанс глубже. Погружение. Целебный. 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 Первая установка на безразличие, переходящее в отвращение, сигарет. Мерзкий запах, мерзкий вкус. Или вообще никакого. Это мерзкий. Мерзкий. Мерзкий запах, мерзкий вкус. Мерзкий запах, мерзкий вкус. Мерзкий. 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 Знаешь, глубже. Трупным ядом вонять. Сигареты будут трупным ядом вонять, трупным ядом сигареты. Блин, вот. С каждым сеансом в 10 раз будет сильнее воздействие. 10 раз. Это первый сеанс. Второй сеанс будет 10 раз сильнее. Останется во рту, носу, запах и вкус сигарет. Вот. Такой с трупным ядом. Всегда сигарету с трупным ядом делаю сейчас. Быстрее нас извести. А мы не сдаемся. Бросаем курить. Живем и радуемся. Еще цель. Великолепное самочувствие. Только мерзкий вкус и запах во рту. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7. Отлично. Когда? Не очень.